Начинал здесь свои проекты в начале 2000 Сейчас я медиа медиапредмером в 2004 году закончил институт Северного банка по специальности консультант менеджмента СМИ в Украине. После этого было киды два проекта. Затем еще работал газеты по Киевским директорам по маркетингу. Авиза исполнительным директором сейчас покажу совет директоров Украинской ассоциации прессы, отвечая за, за комитет по дистрибуции Украинской ассоциации, э, украинских, в общем региональной прессы, очень много этих структур, готовлю отчет для Всемирной ассоциации газет Украины в течение пяти лет, то есть она ведь и мы говорим, проходит через тренинг, провожу и консультации. Ну, по пути еще сейчас в последние годы является председателем Екатеринбургского Петровского совета и является председателем наблюдательного совета э газеты «Заят». Вот Соответственно, с Академией Украинской прессы мы начали работать где-то полгода назад. У меня большое подправление тренинга и консультации по школьной газете я руководил, это ну, относительно больше к молодежи, журналом для молодежи и студентов 5 баллов, который два раза признавался лучшим молодежным журналом Украины в 2005-2006 году, по-моему, если не меня память. Вот. То есть это кратко, собственно говоря, о себе. Сейчас у меня будет просьба, мы начнем с какой-то одной из сторон, но мне, собственно говоря, если честно, все равно. Можно начать вот отсюда. Вы будете представляться и говорить, какие ожидания, что вы хотите узнать от Есть опыт. Когда мы проводим медиафестиваль, я знакомлюсь с работами школьников. Я вижу одну очень интересную вещь: когда они начи начинают заниматься графикой, они интуитивно пытаются, не имея других образцов, пытаются копировать взрослых. И это вызывает отторжение, видимо, не только у меня. Ну и детей, почему они не, не, хотят читать газеты? Им мир взрослых не интересен. Им интересен их мир. Он отличается от мира взрослых. А вот это ловить и встать, ну, отойти от мира взрослых и писать о проблемах интересующих точку, только школьников, это им нужно даже не столько инструментально сделать, сколько осознать. Не выпендриваясь, не пытаясь. Особенно это видно в радиожурналистике. Ну, и и печатный журналистик, это видно, это очевидно. Это нужно их воспитывать так, чтобы вы не копируете журналистов, а пишите о своем. И тогда это будет интересно. Свой язык, свои обороты, свои идиомы. Ну, конечно, не вульгарные, а тоже. И тогда будут читать будут. Мы ожидали одно только, что, э, имея свой опыт, как мне спрессовать эту всю информацию, Значит, как мне спрессовать это в одно-два занятия. Такая же цель всегда стоит перед другой газетой, которая начинает выходить, перед другим журналом, который начинает выпускаться коммерческим, важно. Цель всегда должна быть определена в самом начале. Когда начинаешь общаться с собственниками директорами или главными директорами издания, то первый вопрос, который говоря, мы задаем консультантам, это ну, какая цель создания газет? Ну, объясните нам, чтобы вы понимали, на что мы должны ориентироваться. Да? Вот. И очень часто этот вопрос ставит людей в тупик. Ну, тогда начинаешь подсказывать, да, есть, собственно говоря, для взрослых изданий ну, две цели существуют. Это или мы коммерческую цель, да, мы преследуем, то есть получение прибыли. Или мы говорим о том, что у нас есть какая-то другая цель, она там может уже подразделяться, каждый может придумать себе какую-то сменицу. Вот у меня сейчас разговор идет с очень известной газетой о том, что она надо будет доказать инвестору, что он должен финансировать газету, при этом газета убыточна, ну, потому что это социальная миссия, то есть это будет как просветительство. Вот, да, надо объяснить, как бы сказать. По сути, получается, что цель должна определяться с самого начала. Но ну, с какой целью мы выпускаем, собственно говоря, газету? Если мы не знаем цели, с которой мы выпускаем газету, это не надо будет с миссией, да, миссия это вообще что-то отдельное, так, как будем потом поговорить, то достаточно сложно тогда и понимать, куда мы движемся, потому что цель это ну, это то, то, к чему мы стремимся. Если у нас не обозначена цель, значит мы не знаем, куда мы идем. Мы просто-напросто делаем что-то сиюминутное, выпускаем его, оно выходит, и происходит следующая ситуация. Смотрите, вне зависимости от того, на чем выходит газета и будет выходить дальше, ситуация не поменяется, потому что основой, сейчас я объясню, основой качественного продукта является содержание. Сделано это на бумаге. Сделано это в электронных СМИ, сделано это с помощью голоса, картинки. Если нет содержания, то это никто воспринимать не будет. То есть контент, содержание – это основа всего. Дальше – это способ донесения просто этого содержания до целевой аудитории. И вот, как коллеги говорили, да, там газету не читают. От того, что мы уйдем в электронные СМИ, совершенно не означает, что ее начнут читать. Если ее не читают на стене, то это не показатель, что ее начнут читать там, с помощью планшетов или там, ВКонтакте. Ну, когда нечего читать, то ну, вы заходите на сайты, да, есть информация, которая привлекает ваше внимание, есть информация, которая не привлекает. Но там немножко другая система, вы смотрите по заголовкам. Да? Там, это правильные составленные заголовки, которые должны понять, будете вы читать дальше или нет, когда вы заходите на портал. Но в любом случае, если человек открывает, читает первые абзацы, ему неинтересно, он дальше читает, ну, в газетах говорили, первые два абзаца прочитал, понял, что неинтересно, дальше ну, переходит читать следующий. Точно такая же ситуация. Нет содержания, нет продукта. Это основа всего, собственно говоря. Это надо понять о априори. Это не зависит, мы будем говорить там, о социальных сетях, об интернете и всего. Но какой бы мы продукт ни делали, если его нету, ну, если он не качественный, если он некачественный, все. То есть что бы мы ни делали, там, я говорю, радио, телевизор, интернет, принт, это без разницы. И э, это ошибка очень многих газет, в том числе сейчас на Украине, там, редакторам думают, вот мы там пойдем в интернет и будет нам счастье. Ну, не будет априори, если у вас продукт никто и так не читает, да, и вы пойдете с этим счастьем в интернет. Ну кто его будет читать? Вас и так не хотят читать, а вы еще пойдете в интернет. Ну что? Не понимают этого люди. Есть свои особенности, понятные и для интернета, есть и для принта. Но основа, еще раз, всего, это вот то содержание, которое, собственно говоря, дается. Нет контента, нет нормального продукта, нет читателей, которым это интересно. Есть нормальная информация, есть нормальный продукт, интересный читать. А сразу появляются люди, которые хотят это читать. Правильно? Если Вы получаете в руки какое-то издание, которое Вы никогда не видели, но Вам оно интересно, Вы будете искать следующий выход этого издания, и начнете как-то его искать. Если Вы получаете то, что Вам не интересно, даже дали Вам это бесплатно, Вы не захотите искать следующие номера, более того, Вы не прочитаете даже то, что Вам дали бесплатно, потому что это неинтересно. То есть основа всего, еще раз, это контент Поэтому уже давно пришли на всех там форумах, конгрессах, то журналистика не умрет, да, может измениться способ донесения информации до читателя, но содержание останется основным. Я сделаю такую короткую э, ремарку, хочу сказать, в плане, знаете, это мне напоминает сейчас количество людей, которые стремятся в журналистику с трендами, которые периодически происходят, там, юристами хотят быть, там, еще там, че-то, на, на самом деле, Самое ну, количество людей, которые после факультета журналистики переходят ну, работать в какие-то средства массовой информации, оно ну, единицы. По одной простой причине это связано, что в основном потом они хотят пиарщиками, они ну, не знаю, безобитым для системы образования, но они не понимают, что это такое, там заниматься э, пиаром, но они там хотят, потому что там вроде бы денег больше платят. Да? Mm -hmm. вот. что? Я говорю рекламу. Нет, так я понимаю, там делится, специализация есть. Да, но но ситуацию, это знаете, я был в Киевском одном вузе, и вот там проходил студенческий фестиваль рекламы, попросили выступить да, там, со стороны рекламистов и сказать там, что интересует. И говорю, люди, которые придут и хотят работать, которых мы будем учить. Но, а а преподаватели все говорят, расскажите там, что и как. А ситуация очень простая без обид для высшей школы. Но те люди, которые преподают, это те люди, которые там преподавали другие дисциплины, да, потом прочитали несколько учебников, написанных теми людьми, которые точно так же преподавали другие дисциплины, не работали. И в результате по теории пытаются научить тому, что люди совершенно отличаются на практике. Но это еще со времен Советского Союза, когда приходил инженер на на завод и ему говорили, что все, чем мы тебя научили, ты теперь можно забыть, и мы теперь, собственно говоря, начнем это все делать. Вот. Поэтому э, это типичный там, конфликт между теорией и практикой, но теория априори нужна, потому что хотя мы начнем с того, что нет четкого определения, что такое газета и журнал, базового, но чтобы было понятно, если вы зайдете даже в ту же Википедию и посмотрите газета и журнал определения, то а в русскоязычной Википедии, по-моему, это давно определение немного там ну, немного исправленное по сравнению с тем, что было давно в 70-х, 60-х годах для учебника по журналистике. Вот. А в во Всемирной ассоциации газет, когда я запросил определение, они сказали, что они починят определение, что такое журнал. Ну, то есть вот газета там они еще там с трудом могут сказать, а этого нету. Поэтому в области теории тут можно пахать, пахать и пахать. Ну что, систематизировать, если такой провокационный вопрос, кто мне скажет, что такое ежедневная газета? Вот, ну, э, ежедневная газета ⁇ это газета, которая выходит сколько раз в неделю? Давайте я упрощу. Сколько? 50. Какие еще есть варианты? Хотя бы пять. Какие еще есть варианты? Ну, Может хотя... выходить меньше, но как бы отчет за каждый день. Смотрите, по вановской классификации ежедневная газета это газета, которая выходит не менее четырех раз в неделю. Вот. Притом по классификатору прессы, который сделали в России, они сказали три раза в неделю. мы тут спорили, у себя написали четыре раза в Украине. При классификатор ну, опять-таки официально не утвержден. В Украине там с каждым годом сокращается количество ежедневных газет, но это связано с тем, что, собственно говоря, там с проблемами дистрибьюции и другими вещами. Давайте я начну там базовых вещи. Смотрите. Можно я здесь да. добавлю одну вещь. Вопрос о это очень важный момент. В чем разница между сокосодержащим напитком и напитком, содержащим сок? С точки зрения филологии одно и то же. С точки зрения штрафа совершенно разные вещи. В сокосодержащий напиток должен иметь менее 15% сока. В напитке с содержащим сок может быть процент 1, а может вообще не быть. То есть все эти определения, они, они э, спекулятивны, и к ним нужно относиться с, с точки зрения лингвистики.